domestic animals and rodents – домашние животные и грызуны. Farm animals – сельскохозяйственные животные. 1. Goat – коза. 2. Donkey – осел. 3. Cow – корова. 4. Horse – лошадь. 5. Hen – курица. 6. Rooster – петух. 7. Sheep – овца. 8. Pig – домашние животные. 9. Кот – кошка, также именуемый КТ. 10. Kitten – котенок. 11. Dog – собака. 12. Папи, щенок. 13. Рэббит, кролик. 14. Гвинея пиг, морская пинка. Парагит, попугай. Проще сказать парот. 16. Голдфиш, золотая рыбка. Роденс, грызуны. Маус, мышка, рэд, огромная крыса. 19. Гофер, суслик. 20. Чипманк, бурундук. Сквирл, белка. 22. Prairie dog – луговая собачка. Wild animals live, eat and raise their young away from people in the forest, mountains, plains. Дикие животные – те, которые живут, едят и воспитывают их маленьких детей в лесах, горах, равнинах, то есть без участия человека. Domestic animals work for people who live with them. Домашние животные либо работают на людей, либо живут с ними. Do you have any pets, any farm animals? У вас домашняя зверюшка дома живет, либо у вас есть какая-нибудь сельскохозяйственное животное. Which of these animals are in your neighborhood? Which are not? Что у вас есть на вашем районе, где вы живете, а чего у вас нету? Mammals – млекопитающиеся. 1. Moose – лось. 2. Mountain lion – горный лев, переводится пума. 3. Coyote – койот. 4. Opossum – опоссум. 5. Волк – волк. Волк. 6. Буффало – буйвол, бизон. 7. Бэт – летучая мышь. 8. Армадилла – броненосец. 9. Бивер – бобер. 10. Пурпл джин – дикобраз. 11. Беа – медведь. 12. Скан – скунс. 13. Рекун – енот. 14. Дир – олень. 15. Фокс – лиса. Теперь едем дальше. Энтлер – оленьий рог. 17. 18. Хуф – копыта. Далее. То есть 17 копыта вот у оленя. А теперь викерс – усы у волка. 19. Коут фер – это шерсть, мех. Теперь по лапа 20, 21 хорн рог, 22 тейл хвостик, 23 гейл игла. Репетитор по скайпу Smart Teacher 190.